Buderus. Тепло – это наша стихия. Вы ищете эффективную и современную солнечную установку? Тогда наши новые плоские коллекторы Buderus именно то, что вам нужно. Благодаря герметичному соединению, заполнению инертным газом и устойчивой к влиянию внешней среды прочной раме из стекловолокна, наши солнечные коллекторы надежные, долговечные и высокопроизводительные. Кроме этого, они просты в установке благодаря системам быстрого крепления и соединения. Более подробная информация для вас в данном видеоролике. Вы увидите, как просто монтируется гелиосистема. Сначала обязательно ознакомьтесь с документацией и указаниями по безопасности, приведенными в инструкции по установке. В этом видеоролике вы увидите установку на кровле из черепицы. Коллекторы крепятся на крыше с помощью стропил, поперечных реек и шпренгельных балок. Если у вас покрытие иного типа, например, кровля из волокнистого железа или в вашей стране другие специфические местные нормы, пожалуйста, внимательно следуйте указаниям соответствующих инструкций. Безопасность проведения работ обеспечивается улавливающей сеткой. Обязательно выполняйте требования по безопасности при монтаже на крыше. Конструкция, кроме коллекторов, состоит из нескольких простых в монтаже элементов – крюков, профильных шин, опорных креплений и крепежного монтажного набора. Перед установкой все элементы необходимо распаковать и подготовить. Для выполнения стандартного монтажа вам понадобится из инструментов только шестигранный ключ СВ5. Также рекомендуем подготовить молоток, шнур, линейку, уровень и обычные приспособления для безопасной работы на крыше. Первый шаг, необходимый для правильной установки, это замеры кровли. Кроме основной площади для коллекторов, необходимо также, чтобы слева и справа от коллектора оставались по 50 см, требуемых для подключений. Сверху необходимо пространство для как минимум 2 рядов стропил, чтобы конструкция выдерживала нагрузку. При таком покрытии стропила можно просто подвинуть. Если это невозможно, тогда стропила следует убрать. Затем следует определить точки крепления крюков. Дистанция между ними устанавливается произвольно и зависит в первую очередь от дизайна кровли. Следуйте указаниям в таблице, приведенной в инструкции по эксплуатации. После того, как стропила подвинуты, проверьте, пожалуйста, допускает ли конструкция кровли монтаж коллекторов. Качество кровли должно быть безупречным в зоне монтажа. В ином случае проконсультируйтесь с кровельщиком. Теперь необходимо подготовить все детали. Начните с крюков. Для этого вам необходимо открутить шестигранную гайку и повернуть нижнюю часть. Теперь пришла очередь профильных шин. Их необходимо прикрепить с помощью вспомогательных элементов. Осталось закрепить опорные детали. Они будут держать коллекторы на кровле, чтобы вы могли свободно работать двумя руками. Закрепите односторонний фиксатор коллектора на правой стороне профильной шины. Когда все готово, можно начинать. Вы увидите, что монтаж выполняется просто и быстро. Сначала подвесьте крюки на обрешетине крыши. Нижнюю часть следует приподнять так, чтобы она лежала на обрешетине. Потом установите шестигранную гайку. Во время прикручивания следите за тем, чтобы зубчатая подкладная гайка встала правильно. Вам больше не понадобится никаких дополнительных креплений. Кстати, крюки вы можете просто установить на стропилах. Для этого нужно всего лишь повернуть нижнюю часть фиксатора. Крюк тогда ляжет в выемку покрытия, где вы его сможете прикрепить 3 шурупами к стропилам. И все готово. Мы рекомендуем разметить позицию держателей на черепице, а потом вырезать необходимые отверстия с помощью угловой шлифовальной машины или вставить их с помощью молотка. После того, как вы прикрепили все крюки, поставьте черепицу на место. Теперь кровля снова герметична. На следующем этапе обе профильные шины устанавливаются на крюках. Сначала слегка зафиксируйте верхнюю и нижнюю поперечные рейки на крюках, чтобы иметь возможность ее потом раздвинуть.
Обратите внимание на то, что шины должны лежать параллельно. Угол крепления должен составлять 90 градусов. Это позволит шинам надежно удерживаться, и вы сможете их правильно прикрепить шурупами. Шнуром проверьте, пожалуйста, не провисают ли профильные шины. Если да, их необходимо поддержать снизу. Длинные рейки для этого не понадобятся. Теперь можно устанавливать коллекторы. Без опаски ставьте их на углы, они для этого предназначены. В наборе для транспортировки вы найдете все необходимые для подключения принадлежности, которые находятся в защитных уголках коллекторов. Для правильного монтажа необходимо определить расположение гильзы для датчика коллектора. Теперь определяем положение точек подключения. Мы показываем монтаж с подачей слева сверху и обраткой справа снизу. Для этого сначала нужно закрыть канал на правом коллекторе справа сверху заглушкой. Просто насадите заглушку и зафиксируйте ее зажимом. Слева вверху и внизу мы устанавливаем по одному компенсатору-соединителю и также фиксируем их зажимами. Теперь поднимаем на кровлю правый коллектор, кладем его на профильную шину и даем ему медленно соскользнуть в опорные крепления. Коллектор можно будет нагружать только тогда, когда он будет прикреплен ко всем стропилам. Аккуратно подвигаем коллектор в фиксатор и крепим шурупами. Если вы все сделали правильно, пластиковая кромка шурупа должна отломиться. Теперь устанавливаем двусторонние фиксаторы коллектора в профильную шину и подвигаем их к коллектору, но пока не прикручиваем. Поднимаем левый коллектор на крышу, кладем на профиль и так же, как предыдущий, подвигаем в опоры. Сдвигаем коллектор вправо к фиксатору и соединяем компенсаторы-соединители с левым коллектором. Трубки фиксируем зажимами, а коллектор – фиксатором. Как и в случае с предыдущим фиксатором, пластиковые кромки шурупа должны отломиться. Устанавливаем соединение из устойчивой к ультрафиолету изоляции. В конце устанавливаем односторонние фиксаторы коллекторов. Их нужно подвинуть в профильную шину до первого продолговатого отверстия и дать им войти в паз. Фиксатор вставляется в паз коллектора и прикручивается. Теперь коллекторы можно нагружать, а их установка закончена. Но мы еще не подключили саму гелиосистему. Для этого необходимо вынуть черепицу рядом с левым верхним углом коллектора, прорезать трапециевидное отверстие на шпрингельной балке и установить вентиляционную черепицу. То же самое необходимо сделать справа внизу. Подключаем присоединительный шланг слева вверху к подаче, а справа внизу к обратке и фиксируем его зажимом. Теперь необходимо установить датчик. Его нужно вставить до упора в левый коллектор вверху в гильзу на расстоянии 25 см. В конце работ еще раз проверьте все точки подключения и крепления. После этого все кровельные работы завершены, и вы можете начинать подключение в доме. Как мы и обещали, монтаж не занял много времени, а небольшой вес коллекторов облегчил вашу работу. Buderus. Тепло – это наша стихия.